Чипсы из лаваша в микроволновке. Для этого нам понадобится лаваш. Мы его нарезаем на кусочки. Кто как любит, в общем. Делаем заправку. Берем подсолнечное масло. Добавляем соль и сахар по вкусу. Также добавляем паприку. И кусочки лаваша обваливаем в заправке. Кладем лаваш на пергамент и ставим в микроволновку на минуту 40 примерно. И очень вкусные чипсы готовы.